Знаете, если на полном серьезе говорить о каких-то вещах, действительно необходимых, с помощью которых можно выживать в дикой природе, я бы, наверное, на первое место поставил все-таки именно обыкновенные виллы, потому что они многофункциональные. Начиная там от постройки какого-то укрытия, то есть вы можете вырыть себе землянку, и заканчивая элементарно охотой и самообороной против какого-либо там зверя. Чем ими управляться, блядь? Да это же тоже, по сути, копье трезубит. Раз. Видели, как быстро это делаю? Ты как будто, блядь, ебашь. Раз. Вот это пиздец. Тут, блядь, гляньте, что. Нахуй дырявит просто наглухо, насквозь.